Всем привет, меня зовут Маша, мой канал посвящен моим покупкам из Китая и не только из Китая. И сегодня у меня будет обзор на ортодонтический тренер с AliExpress. Это же капа для зубов, которая используется для устранения мелких дефектов прикуса, у детей в основном. Также врачи-ортодонты советуют носить для того, чтобы препятствовалось искривление прикуса в будущем. В основном носят, когда человек относит брекет-систему, чтобы прикус не испортился. Такая вот капа. Это синенькая. Есть у нас и красненькие. Красненькие, они более жесткие. Хотя и это жесткая. Да, это медицинский силикон, но он не мягкий. Итак, синенькая вот эта капа, она стоит 2,40 примерно. Можно подешевле найти. Идет с таким вот чехлом пластмассовым, как вы видите. А красная может немножко дороже стоить. Но что я вам скажу, вот если вам будут предлагать ортодонты, в Украине у нас, вот у меня вот такая есть капа пластмассовая, они делают слепок и делают вам по размеру ваших зубов. Она стоит 200 гривен, то есть разницу чувствуете. А если вот такого плана капа, она уже там подороже, что-то от 500 гривен, может даже выше. В описании к этой капе я прочитала, что люди также ее используют против храпа и от скрежета зубов. Ну, не знаю, ничего не могу сказать. Возможно, и помогает. А вот лично мне помогает, моя эта капа, и думаю, это тоже с этим справится от флюороза. Флюороз — это такие маленькие белые пятнышки на зубах, и если я на ночь одеваю свою капу, то они у меня пропадают. На день пропадают, если же спать без капы, на утро появляются все равно эти мелкие пятнышки. Мое же мнение по поводу того, помогает ли она искривление исправить или нет. Я думаю, что деткам маленьким помогает, совсем с маленькими искривлениями. Может, взрослым тоже совсем с маленькими. Но скорее ее предназначение для того, чтобы просто содержать прикус ваш в порядке, чтобы зубы у вас вот во время, когда зубы мудрости растут, допустим, чтобы у вас не начал выбиваться ряд, не начали выбиваться какие-то ваши зубки. Вот. Красная, возможно, справится лучше. Красная — это очень жесткая капа. Это ж мягенькая такая. Ну, классная, говорю, цена соответствует ее качеству. Вот, думаю, справиться со своей работой не хуже, чем моя за 200 гривен. Так что я всем рекомендую, конечно же. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если этот обзор оказался для вас полезным. Всего вам хорошего и до новых встреч!